Мне 30 лет, и у меня есть давнишняя мечта – свой дом у моря. Также я мечтаю о влоге с хотя бы 10 тысячами подписчиков. Это уже, наверное, сотая попытка завести свой канал, свой влог. У меня, наверное, аккаунтов 10 просто потерянных инстаграмных, которые я заводил, на ютубе тоже заводил штук 5. Все забывал пароли, начинал снимать и бросал. Я очень надеюсь, что вот эта попытка, она даст свои плоды и у меня получится. В итоге я хочу, чтобы у меня был свой проект удаленный, чтобы у меня был дом у моря, и все было прекрасно. Чего и вам желаю. Поддержите меня, друзья. Я хочу, чтобы у меня все это сбылось.